мы можем и про гарантии. Гарантий нет, их не существует в природе. Вот, в принципе, там, где есть человек, возникает такой чудесный факт, самый непредсказуемый, самый неясный. И тем не менее, все хотят стабильности, покоя, благополучия. Все стремятся строить, ломать, никто не любит. Собирать поломанное, тем более, никто не любит. Кому нравится, сколько судьбы жизни свои, чужие, близких людей. Мы ищем точки опоры. На что можем опереться? Опереться можно на что-то общее. Нажимаем так. Это либо совместный проект, либо совместный интерес. Насколько глубоко в человеке он проявлен. Насколько глубоко он актуализирован. Насколько глубоко есть совместимость у одного и у другого по исполнению, исполнению осуществлению этого проекта. Более того, это громкое слово, но на самом деле... Ну, Мужчина и женщина уединяются в интимности. Это проект. Проект. Дети. Это проект. Проект. Поклеить обои в детской или положить плитку на кухне. Это проект. Проект. Рука об руку прожить всю жизнь ради чего-то своего или чего-то духотворенного. Это проект. Проект. И так все, чего не коснется. И нащупывать надо не другого человека, какой он хороший, какой он благородный, какой он искренний, он честный. Уже нащупывать то, что в нем есть для вас. Меня для того человека, у него для меня. Вот это наиболее важно. А человек может быть невероятно благородным, искренним, целеустремленным, добрым, честным, бесконечное количество моральных эпитетов. И тем не менее, что-то где-то дало сбой. Что-то пошло не в русло его видение жизни, ситуации, что мы от него будем ждать. наоборот, человек лишенный всех этих моральных и этических прелестей, и тем не менее он за что-то хватается плотно, невероятно жестко, ему это жизненно необходимо, важно, это его, и он будет держаться. В таких случаев история знает куда больше, чем обратно. Для примера, вот история из жизни, молодой человек, испорченный наркотическими веществами, психика плавала на краю уже там ну, всего на свете и закона во морали там просто не было тем не менее ухватывается за тонкую ниточку любви которая ему ну, как руку протянула одна девушка чем не плотно не жестко любви не ну, такой знаете как там, невероятно искра нет ну как-то вот такая-то маленькая симпатия она зародилась и она удержала эта тонкая ниточка их отношения уже длится несколько лет и все отмелось плохое. Благополучие растет. Более того, их обоих эта любовь подняла до, буквально до небес, до высот очень больших, чего нельзя было сказать до их встречи. Что-то взбудоражило, что-то было актуализировано, что-то замотивировалось. Они нашли этому поддержку. Более того, для обоих было жизненно необходимо это. Иначе пропасти Чи нормально дівчині перевіряти кишені і телефон свого чоловіка, Аля? На первый план наступает моральный вопрос, вопрос доверия, в глубине самого, самого автора, самої девушки, вопрос доверия. Как я могу доверять, как я могу быть убеждена, что я правильно выбрала. И в итоге мы опираемся, может быть, немножко в законные вопросы, а по большому счету в такие тактические, стратегические, шпиона. И, наверное, здесь все-таки вопрос выбора. Что будет потом, если я так поступлю? Чем это приведет меня, мои отношения? Буду ли я себя уважать? Это у разных людей очень по-разному. Будет ли он меня уважать? Принесет ли пользу это мне, ему, нашим отношениям? Может, я хочу разрушить эти отношения таким образом? И такое может быть. У тебя вскрыло мои подозрения Оправдались, і я й маю якісь аргументи отвергнути його, його приказання а. і своє чувстває такою теж може бути. Мій чоловік не хоче об'єднати наші сторінки в соцмережах. А я вважаю, якщо я йому дружина, то все має бути спільним і щоб всі про це знали. Марина 22 роки. Ізвічне стремлення слітися з любимим, розтворитися в ньому, розтворити його, потеряти повну грань між. грань между мной и другим. Это вершина любви, безусловно, это вершина любви. Она проявляется в тех или иных формах культуры, жизни, взаимодействия. Она порождает что-то третье, детей, идеи, общее дело, дом, хозяйство и так далее. Но тем не менее, речь не о маленьких секретах, не о сохранении каких-то ну, уголков личного пространства, хотя и это очень важно. Опять же, речь о доверии. Он хочет, я не хочу. Я не хочу, он не хочет. Как договариваться? Как находить это общее? Как поддерживать это общее? Насколько человек готов раствориться один в другом или в себе? Наверное, вопрос в этом он не хочет объединять, что он еще не хочет общего. Когда вызывает какое-то подозрение, это сомнение, вот это надо прояснять, а что дальше в жизни, до каких пор я могу на него опереться, быть уверенным в нем, положиться на него, или это бесконечная череда мнительности, сомнений, что будет дальше, и что рассыпется как прав? Вот эти вещи нужно прояснять. Цепляться за эпизоды, мне кажется, нет достаточной важности. Каждый хочет что-то иметь, чуть-чуть где-то как-то свое. по ходу жизни это всегда будет так. У человека роман на работе. че не сдамся я истеричку, если туда прийду и влаштую погром без подписи? Тут вопрос, за которым скрыто много вопросов. Вы хотите мести, вы хотите выяснить, вы хотите убрать, отодвинуть конкурента, в чем вопрос? Или вы хотите показать себя на публике, утвердить, вот этот вот он мой, и больше никак, и никто нигде никак не дойдет. В чем тут вопрос? Исходя из этого рассматривать, как вы себя поведете? То ли это какая-то изощренная месть, или более простая, то ли это отвоевание своего избранника, возникает вопрос, достоин ли он того. А как вы будете выглядеть? Ну, Наверное, в этот момент вы об этом думать не будете. У вас возникнет состояние немножечко измененного сознания, чуть-чуть транса, а вы будете в приподнятом состоянии. Что вы натворите, я думаю, будут обсуждать другие, а может даже много времени спустя. Но насколько это смешно? Это может быть грустно, нелепо, обидно. В чем ваше... Злость, обида, в чем ваш гнев, в чем ваша ярость, куда она вас приведет? Хотите ли вы туда попасть? В ту точку, в которую приведет ваше действие. Наверное, об этом стоит задуматься, вникнуть, понять и решить для себя, где себя сдержать, где проявить гнев. Где может и печаль? Потому что вопрос пахнет грустью. За этим гневом стоит грусть. Потіря любимого чоловіка. Як мінімум довірі. Часто помилка у стосунках у тому, що ми вважаємо, що після весілля все буде добре автоматично, але автоматично не буває. Так гарантії гарантій взагалі. Все в наших руках. Можливо, все а огурця. А ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим милим. Життя ще простіше до зустрічі. Я все время как-то вот беспокоилась э, по поводу наших отношений. Думки материальные, и нашего встречу нашему Вы мы сами ей замовляем. Всю жизнь мне всегда везло на мужчин. Меня очень многие любили. Ну, и я. Наверное, самая счастливая женщина, потому что у меня была школьная любовь, у меня была любовь с первого взгляда, любовь, которая длилась долго. Но замуж почему-то так э -э, и никто не взял. Я очень люблю, чтобы мне мужчины дарили подарки. Как-то же цивилизация существует уже, уже. Не поубивали все друг друга. Хотя пытались много Я узнала, что на самом деле у него есть жена и дочь. Сказал, что у него есть другая. Он ее любит. Со мной подает на развод. Практически всегда любовний треугольник щастя нікому з учасників цього треугольника не приносить. Бути коханим та потрібна необхідність для кожного. Здається, що приймати любов простіше, ніж її давати, але й тут є питання. Не кожен уміє насолоджуватись відносинами, не шукаючи в них проблем, не підозрюючи партнера і не тероризуючи недоречними ревнощами. Чоловіків тиранів потрібно або каструвати або саджати до в'язниці. Не важливим біжать жінки. Вони ж хрупкі красиві. Коли піднімається високий рівень страху, Ми не можемо осознавати і понімати, що відбувається на самом ділі. І ми не бачимо виходу саме, що жасне. Наші їм не хватають любові, ласки. И на самом деле, к сожалению, это говорит о том, что самооценка этих женщин все-таки занижена. Ходила, искала его с дочкой, потом тянула домой пьяного. Жить алкоголиком можно, только вот возникает вопрос, нужно ли с ним жить. Как роль, людина отводит себе у отношениях с світом складывается еще в детстве. Дитина кохана и улюблена в родине, принимает любовь світу до себе, как належне. Важно помнить взрослым, ну, тем более родителям, о том, что внутри каждого ребенка испытывает целую бурю эмоций, І поэтому говорити з ними на язикі чувств і емоцій. Захвистити свою дитину дорослом дитина ще відчуває повагу і любов до себе у родині. Менше шукає авторитетів на вулиці. Ми знаємо у золотої молодіжі, яка дозволяє собі достатньо ділянтне поведіння. Сімейне життя шлях складної роботи не тільки двох людей, чоловіка та дружини, але й двох їх родин. А мама це суші ужас. Вона сказала, що. Что... я его сыну не подхожу, что смотрюсь на его как бы уровне ужасно. Я должна спасти сына. Но у нас отношения хорошие со свекровью. В последнее время у меня каждое утро для меня это каторга. Я очень боюсь стареть. Мы становимся бабушками, дедушками. Это здорово каждый раз, в любом возрасте можно находить вещи, которые будут нас вдохновлять, позволять нам жить очень такой красивой интересной жизнью. Мы не поддерживаем жодної конкретной психологической школы, мы не поддерживаем религийных течений. Наши эксперты – досвеченные практичні психологи самых разных направлений. Счастье можно найти даже в самые темные времена, если не забывать обращаться к свету.